я Кого вы, представляете? вы представляете? Я, я там, не, не, не надо, не, не надо. Не надо, мне не требует. Потому что, пойдите, посмотрите, мы... какие мы крыши стоим. Я 200 рублей каждый лет плачу за крышу слетать. Он за 10 лет. О! 10. Я 18 лет. Человек платит деньги. Вова, ты говорил, что тут посмотрите, не платит. Посмотрите, что делается. Люди убиваются. Ямы стоят. Это ничего не робится. Я им все дверь меня не требует. Двери закрыли! Он, так он сидит Ставит, нас все устраивает. люди скрытого рынка они нас попросили сделать то же самое на крытом рынке потому что там происходили вообще непонятные вещи там ужасные поборы от которых предприниматели устали они не хотят больше платить непонятно кому деньги есть им есть куда девать эти деньги полностью кп Запорожье рынок и чтобы каждый рынок был на своем бюджете. Но это грозит тому, наш рынок и Анголинка, мы выживем, но маленькие рынки, они не смогут себя окупать. 700 плюс доля есть до потому что порядка, типа, вроде, Мы как грузчики участвовали в этой схеме, нас склонили к этому. Угрожая увольнения, мы там карающими органами все возможно. Мы поставили сеть, но было здесь ограбили, Забрали вот, деньги, которые мы им откладывали. Здесь была подпись, сколько туш, какое количество денег. Но они потом принесли прикрутили сейф, она каждый день приходила, а барышня бары забирала. Деньги нет, ключи у нее. Заделал. Ну, собственно говоря. Ну, 5 гривен, да, платить. Социалку при этом. В кожное занесло. Скажи, да, скажи, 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 ну, тысячу платили. Кому? Вы платите еще нет. за раздевалку? сейчас, не а платим. а вообще платили еще тысячу да, гривен да, за да, день? 800, 800. 800. А где же вы тогда должны раздеваться, если нет раздевалки? Ну, не знаю. Ну, так, в да. том, сколько за два года посчитали денег? Отдали? Ну, приблизительно 20 тысяч гривен. Долларов. Ой, сказали. 20 долларов, долларов. Гривен. Тебе, я тысяч долларов. Если гривен. Курс Я разрубщиком работаю. Стуши надо было... Не, в день надо было платить, не с туши. 15 гривен. 90 гривен в неделю. А сколько рубщиков? Рубщиков 20... 12 человек. С каждого да, по да, 15 гривен. Больше. А 12 туши рубают, которые там выполняют. С каждого по 15 гривен. Да? 15 гривен с рубщика, да. И не, даешь. Да да Потому что их Уходи с царей базара. Царей власти, и так, тот и так же далее. Не помимо, помимо местовой женщины, каждый месяц. 300, 400 гривен. Каждый месяц брали 350 рублей. Загнали в киосок. Не разрешили на улице торговать. 300 гривен с места. Да, тоже были такие. Поплатились. И ты Не, ты один. Один. А ты человек, один. Человек, не, не. Ну, все как? платили. Не вопрос, все платили. Ну да, ну а как? потом? нет, ни нет, ни нет, места, не нет места, да? нету работы. Все, до свидания. нет, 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 ну передадим милиции, это милиция будет этим заниматься. Что касается назначения и снятия, э, это вопрос все же сина, но я думаю, что вы не должны оставаться в стороне и безразлично. Люди, которые проворовались, люди, которые не вызывают доверия у основного э, населения, э, они не должны занимать руководящие должности. То есть мы должны перестроить наше общество. Да, предприниматели готовы бастовать, предприниматели не собираются останавливаться, и они будут идти до конца.